Сколько стоит разжечь в лесу костер? Ликбез отдыхающим на природе устроили лесничие. Подробности в нашем следующем сюжете. Штраф от 4 до 5 тысяч рублей. Так оценивает административный кодекс разведения в лесу открытого огня в пожароопасный период. Каждые выходные сотрудники Мособллеса устраивают рейды на подведомственной территории, выявляют нарушителей, проводят разъяснительную беседу и наказывают рублем. Открытый огонь, да, земля сухая, трава сухая. Люди некоторые бывают в состоянии алкогольного опьянения и не затушат за собой, да, и не уберут до конца, уедут, а потом самое страшное – пожар. Лесничие признаются и рады бы обойтись без штрафов, да только более доходчивого способа объяснить людям, что лес нужно беречь, пока никто не придумал. Отдыхать на природе можно, нужно. Пожалуйста, собирайте ягодки, грибочки. Никто этого не запрещает. Но есть правила, которые нужно соблюдать. Да? Правильно, что если касаемо что-то огня, да, костра, то это, конечно, в мангале. Мангал должен быть окопан, вода должна стоять рядом. Но так как сейчас особо противопожарный режим, поэтому, конечно, мы призываем не разжигать костров, даже в мангалах. В ходе рейдов сотрудники Мособллеса обращают внимание не только на разведенные костры, но и на мусор, оставленный отдыхающими. Это тоже является нарушением административного кодекса и карается штрафом от 4 до 5 тысяч рублей.